Друзья, мы сегодня продолжаем нашу серию, можно сказать, выпусков из творческой мастерской. Марина Казарян. Марина, Снова сегодня, здравствуйте. сегодня мы будем делать, вот в прошлом выпуске делали, знакомились, да, вот с техникой валяния на ткани, на трикотаже. На трикотаже. Ага. Сегодня вот что-то более такое сложное будет, это декор. Наверное, попроще. Попроще даже, да? Да, все-таки попроще, потому что здесь правил вообще нет. Так. Если в предыдущем мастер-классе были какие-то условности, здесь вообще правил нет. Делать нужно как душа угодно. Это не то чтобы елочная игрушка, это просто декор из шерсти. И можно использовать как елочную игрушку. Это зайчик в скорлупе грецкого ореха. По форме можно делать разные. У нас не будет никакого шаблона, как в прошлый раз. Мы просто будем делать как можем. Так. И здесь самое, наверное, тоже самое главное, как бы сказать, правило, не правило. Вот чем смешнее он получится, несуразнее, корявее, тем он забавнее и милее. И интереснее, да? И интереснее. Потому что хочется разглядывать, и у каждого зайчика получается свой характер какой-то, свое лицо, да, свои мысли и прям своя жизнь. Начнем, да? Начнем, давайте приступим. Так, для этого мастер-класса для зайчика понадобится белый кардачос. И здесь нужно выбрать скорлупку, чтобы он подошел не больше, не меньше был. Вот можно взять половинку, да, я думаю, достаточно будет. И просто свернуть вот такой шарик. Как попало прям. Ну, потуже, иначе будет большой и будем долго валять. Можно сделать потуже. Вот, отлично, вот так. И берем иглу и начинаем приваливать. Так, вот здесь, да? Да. В прошлый раз мы делали на поролоне, потому что трикотаж он большой, а в этот раз на щетке так удобнее для игрушки. Поролон не цепляется. Так, и начинаем валять. Здесь тоже вот эти звуки шерсти, когда валяешь, очень расслабляет. И важный момент, не уколитесь. Игла острая, работаем быстро, и поэтому лучше даже вот пластырем обмотать пальцы. Так, я же делаю... Все правильно? Да, все правильно. Так. Это у нас нижняя часть зайчика, филейная часть. То есть нужно вот превратить это в какой-то такой комок, да? Да, в комок. Да. Да, надо аккуратнее. Все, кровь пошла. Аккуратно. Зайчик у меня будет кровить. Да, такой жертвенный. Так. Тогда лучше прыть поумерилась, да? Тогда лучше вот держать вот так за край, вот так, и вот эту часть не валять, оставить ее для головы. И так пальцы будут целее. Вот так. Вот здесь держите тогда. Да. И здесь, вот повторюсь, что это не игрушка, а декор. Потому что к валеной игрушке есть особые требования. Она должна быть свалена до конца, прям отполирована иглами разного формата. Должна быть прям набитая, тугая, отполированная. А здесь все-таки, не нужно этого. Это все-таки декор, это попроще. И наоборот, если она будет мягче, это фигурка, она будет забавнее. В принципе, в дальнейшем, если он получится слишком крупным и не влезет в скорлупку, можно будет еще довалять в дальнейшем немножко. Так, пока вот остановимся на этом. И теперь мы должны привалять ему голову. То есть вот из этого остатка можно скрутить. И если он вдруг нет остатка такого, можно взять новую шерсть и привалять голову. Голова чуть поменьше должна получиться, как снеговичок. Давайте я просто положу пока сюда. Хорошо, чтобы не травмироваться лишний раз. То есть сразу головка может тут вытекать, да? Из тела? Лучше сразу делать. Я тогда вторую иглу возьму, чтобы быстрее было. Можно двумя? Да, можно вообще прям.
Есть специальные более приспособления, ага, Мгм. чтобы быстрее работать. Конечно, на одной игле далеко не уедешь. Это слишком долго. Мгм. Так, и мы должны... Такая матрешечка, форма матрешки должна получиться. Мгм. Но чтобы проработать мелкие детали, конечно, нужна будет одна игла. Мгм. Вот это важный тоже момент, аккуратно нужно быть. Как раз вот когда на себя валяешь вот так, чаще всего и травмируешься. Так, тут уже можно взять одну иглу. И проработать линию между головой и телом. Сделать потоньше. Правда, как снеговичок. Да-да. Я вот увидела эти, ну, игрушки, да, Мгм. подумала, что можно даже елку, наверное, сделать в таком стиле, да. Да, можно елку Украсить. украсить. Ага, украсить разными фигурками. Да, можно сделать и белочку. Белочка тоже не трудно делается. Ага. Причем материал, ну, экологический, Да. чистый, да. Так, ну, в принципе, достаточно. Еще в дальнейшем подваляем. Так, теперь переходим к ушкам и к мордочке. Так, также берем белую шерсть Мгм. для ушек. Ушки, наверное, чем крупнее, длиннее, тем забавнее получается зайчик. Мгм. Также мы ее разорвем. Так, это сейчас у нас будет одно ушко. Так, а Здесь, как форма, здесь да? тоже, да, здесь Ага. все интуитивно. Вот как Мгм. в голове образ зайчика сложился с детства, Мгм. вот такое лучше и сделать. Работать без шаблона, наоборот, это так забавнее получается. Обычно, когда мастер-классы провожу зайчиков таких, то очень много смеха всегда. Все смеются, они Мгм. все разные, такие косые, кривые. Каждый индивидуальность. Ну Да. да. Мгм. Так, здесь нужно привалять. И шерсть в процессе, она уваливается. Ушко также можно прям дорабатывать долго. Допустим, вот поставить его боком и вот так аккуратно тоже провалять. Но вот это самый опасный момент, что можно уколоться здесь. Да, вот так Мгм. покажу. И вот часто спрашивают, как держать иглу. Здесь вот с игрушкой держать иглу можно как угодно. Мгм. Но да, вот главное не уколоться. У меня все пальцы исколоты, я уже привыкла. Все-таки без этого не это, да, даже Ну у да, мастера. да, конечно. Так, это у нас одно ушко. И можно добавить в ушко розовый цвет, Мгм. розовую шерсть. Серединка. Да, здесь, кстати, тоже, если нет розового цвета или, ну, кажется это сложным, можно пойти на хитрости. И повторюсь, так как это не игрушка, можно вообще делать все, что угодно. И, допустим, вот на этом зайчике внутреннюю часть ушка я покрасила. Можно даже обычным фломастером, Мгм. карандашом цветным, ну, все что угодно, пастелью. И Мгм. хвостик тоже крашеный. Мгм. То есть это допускается в декоре. Наоборот, это даже более творческий процесс. Задействовать краски. Так, здесь тоже мы приваливаем. И на обратной стороне может получиться такое, что розовая шерсть пробьет белую. Тоже не страшно, в обратную сторону также работает. Мгм. Приваливаете обратно. Наоборот, у живого зайчика у него тоже ушки на просвет Мгм. розовенькие. Я, кстати, да, очень часто слышу от наших мастеров, что нет каких-то определенных правил в творчестве. Всегда вот, ну, как
фантазия твоя работает, как лежит, как ты видишь, Да. все правильно. Иначе ничего не... Можно вот сидеть и ничего не выложить потом, не смонтировать, ну, ничего не создать. Мгм. Я сама перфекционист и часто себя ловлю на том, что я себя ругаю. Это не так, это не то. Мгм. И стараюсь от этого отойти. Потому что это самообесценивание, Мгм. ухудшается настроение. Зачем это нужно? Ну, у нас впереди Новый год. Есть ли какие-то идеи по тематике новогодней, может, что-то? Ну да, допустим, если у меня, видите, мастерская, она в двух направлениях работает. Это Мгм. мастер-классы и изделия на продажу. Мгм. Вот то, что касается мастер-классов, будет одна идея есть с елочными шариками, Мгм. ну, игрушками елочными конкретно. И разные рисунки. И этого, в принципе, достаточно, потому что рисунки, ну, вообще разные. То есть идея шарик, а на нем уже разные рисунки. Мгм. А если изделие на продажу, то там еще больше, да, идей. Мгм. Мгм. Можно все что угодно сделать. У нас зима длинная, и ну, зимняя атрибутика — это наше все. Поэтому с этим проблем нет. Так, и теперь мы приваливаем ушки к голове. Мгм. Можно свернуть его слегка вот так вот, чтобы выпуклым оно было, не плоским. И здесь нужно выбрать, ну, тут у меня уже нарисовывается мордочка, поэтому лицо будет здесь. И также сбоку мы приваливаем. Кстати, вот то, что вот эта шерсть остается от ушек, сейчас тут игрушка мелкая, брать неудобно. Из этой шерсти можно свалять как раз носик, мордочку. Вот то, что от ушка останется здесь. Мгм. Так. И здесь. Шерсть очень пластичный материал. И здесь очень трудно допустить какую-то ошибку. Что-то не понравится, можно Исправить. да, исправить, снять. Так, отлично уже. Мне нравится. Похож на пятачка, оказывается, да? Да. С Винни-Пуха. Так, и теперь мы делаем носик, 2 щечки. Тоже мы небольшой кусочек и вот так вот сворачиваем пальцами в кругляшок. И сделаем его как, ну, обычно физиологически у зайцев, конечно, такого нет, это больше у хомяков такие щеки. Но нам же нужна милая зверушка, поэтому сделаем такие большие щеки ему надутые. Вот уже милый носик, точнее щечки. Это я уже в своей голове вижу, куда я приваляю милый носик. Уже видно. Так, щеки есть. И вот носик. Носик можно сделать белый. Вот предлагаю сделать розовый. Так, здесь аналогично мы просто рвем шерсть и сматываем ее вот в такой кругляшок. Так, приваливаем носик. И между щечками есть такая ложбинка, полосочка, ротик. И вот этот розовый цвет можно слегка сюда опустить, в эту ложбинку, чтобы такой треугольник получился. Подчеркнуть. Да, хотя можно сделать просто кругляшок, круглый носик. Так, есть. И теперь можно сделать место для глазок. А глазки у нас темненькие, да? Серого цвета предлагаю сделать. Глазки тоже можно сделать узкие, можно сделать круглые. И вот как раз в этот момент вырисовывается характер зайца. В этот момент уже будет видно уже, какой он у нас получится. Дерзкий или наивный.
нас получается доброжелательный такой. С каждым разом будет получаться лучше и лучше. Прям на елке, если украшать елку, можно будет прям проследить, какой был первый заяц, такой суровый, наверняка, кривенький. И последний будет совсем прям красавчик. Ну, вот такая мордочка. Очень милый, на мой взгляд. Сладкий. Так, и теперь хвостик, наверное, самая милая часть. Да, его также можно сделать либо белым и круглым, классический хвостик, либо сделать сердечком. Ну, конечно, милее сделать розовое сердечко. Можно его сделать большим, огромным. Если совсем не получается валять мордочку или сомневаетесь, можно вообще сделать чисто форму, силуэт зайца, просто как снеговик, 2 кругляшка и ушки. И уже таким его посадить в скорлупку. Вот таким образом. И уже будет вот образ зайца. Такого, да, ну да, уже не разукрашивать. Если совсем не получается, так тоже можно. И самая главная будет часть, это будет хвостик, да, сердечко, милая часть. Так тоже можно. Так. Если где-то остаются шерстинки, вот от шерсти, если где-то не привалено, можно вообще это обрезать ножницами. Ну, срезать прям, слегка подстричь, если он слишком пушистый получился. Для декора, вот повторюсь, это допустимо. Так, ну все, можно вот на этом остановиться. И вот ножничками, допустим, если что-то осталось, можно вот так аккуратно посрезать. Ну, это если не нравится. Или вот ушки, допустим, тоже слишком ворсистые, можно срезать. Или наоборот оставить. Это же все-таки снег, зима. Так. Так, и можно лапки совсем не делать, либо сделать 2 передние. Мы сделаем. А нижние, в принципе, смысла нет, потому что он будет спрятан в скорлупе. Лапки точно так же мы скручиваем 2 кругляша и приваливаем. Как у снеговика. Можно сделать прям совсем сбоку, как у снеговика, либо чуть-чуть спереди. Марина, мне вот интересно стало, вы всегда в творческом процессе находитесь каждый день? Да, каждый день. Каждый день. Все равно что-то, да, творите руками. Да, я не могу сидеть без дела. Для меня дома тоже. Дома тоже. Ну как без дела? Вот отдых. Отдыхать я тоже не умею. Это для меня зря потраченное время. Я знаю, что это не очень хорошо. Но даже если куда-то еду, я всегда с собой беру что-нибудь. Не обязательно связанное с вязанием или валянием. Можно вязать там из бисера, жгут. Вот в последний раз я ездила в поездку и брала с собой вязание бисером. А так не могу. Всегда что-то делаю. Так, ну вот, в принципе, лапки тоже готовы. Они... Ну, тут и не нужно какой-то четкой физиологии. Чисто вот прорисовать их вот так, и все. И достаточно. Так, и в дальнейшем вот он у нас подходит для крупной. Он у нас крупный получился. Можно расположить прям вот так, но мы же не зря делали мордочку. Поэтому лучше его посадить полубоком. Тут слегка хвостик будет видно и мордашку. Так, и скорлупку можно сделать в таком натуральном виде. Но, допустим, мое видение, что все-таки нужно подкрасить, чтобы это было более такое цивилизованное. Чтобы не выглядело так, что мы принесли с леса что-то, какие-то материалы и ими украсили. Так, и какой выберем цвет? Зеленый или вот это у меня оливка, кажется. Да, оливковый или зеленый. Каким сделаем? Давайте оливковый.
Так, давайте. Так, это акриловая краска, она быстро сохнет. И буквально, ну, жирно не наносим, чтобы быстрее высохло. И разукрасываем. да? Да, слегка. Мгм. Можно использовать и золотой цвет, красный. Это уже на ваше Любые усмотрение. цвета. Что подходит в Мгм. интерьер больше. Мгм. А дома у вас много работ своих? Да, Ага, в интерьере. да, у меня еще тот самоделкин, да, и не только у себя, но у моей мамы, у родственников. Мгм. Ну просто со многими общаясь, часто говорят, что нет, я сапожник без сапог. Вот А, ни одной картины у меня там дома собственноручно нарисованной нет. Вот все людям, все в массы. ну, есть такое, я соглашусь. У меня больше такое, наверное, с вязанием. У меня Мгм. мало вязаной одежды для себя. Мгм. Я все отдам, последнюю рубаху, все для людей, да. В декоре все-таки, ну вот как говорила маленькая дочь, и мы с ней вечно занимаемся чем-то. Ну, здорово. Поэтому дома много Мгм. всего есть. Мгм. Так, если есть золотая краска, да, лучше, конечно, прорисовать ею, более такое новогоднее настроение будет. И вот эту часть переднюю тоже лучше прорисовать, Мгм. она все-таки будет видна. Внутри можно не красить. Мгм. Конечно, если есть инструмент, можно отшлифовать внутреннюю часть. Но это уже, я думаю, это лишнее. И сейчас мы должны сделать сначала петельку. Петелька у меня из ниток мулине зеленого цвета. Я пробовала делать из ленточек или джутовый шнур, если брать, это слишком сурово выглядит. Хотя на любителя. А если брать атласную ленту, это слишком вычурно. Поэтому вот такой шнурочек идеально подойдет, ниточка. Так, делаем петельку. И можно использовать, у меня клей, вот горячий пистолет, а можно использовать, конечно, любой другой клей. Мгм. ПВА даже или там клей момент кристалл чаще всего используют. Мгм. Здесь, ну вот главное тоже не обжечься. Нужно приклеить петельку. Прям вот этим узелочком. Прикладываем и ну, нужно чем-то зажать. Мгм. Вот так, отлично. Так, по украшательству внутренней части скорлупы можно тоже использовать все, что угодно. Перышки, можно даже вот эту же шерсть взять Мгм. зеленого цвета. Мгм. Можно любую. Мы возьмем мох, стабилизированный мох. Можно, кстати, брать и натуральный мох, принесенный с леса, Мгм. но это тоже такой определенный стиль должен быть. Мгм. Так, мы все-таки сделаем стилизованный. И здесь зависит от того, как зайчик так будет смотреть. У нас, скорее всего... так как у нас хвостик получился слегка сбоку, да, мы его расположим вот так. Мгм. И, соответственно, шерсть, точнее мох мы положим, ну вот здесь, наверное, этой стороны. да, Мгм. спереди. Мгм. И точно так же здесь просто тяп-ляп. Так. Ляп-ляп. Ну, когда говоришь каким-то профессиональным термином, важность какую-то нагоняешь, жути, потом люди боятся, руки трясутся, у меня не получилось, поэтому нужно говорить как можно проще в Мгм. этом деле. Так, и также безжалостно мы приклеиваем Нашего зайчика, да. Он уже там насовсем. Это его домик. Он там прилег, я так понимаю. Да, он, Удобненько, да? да. Мгм. Так. И так как это Новый год, можно оставить так, но я предлагаю еще украсить бусинками. Вот я приготовила специально. Мгм. Можно взять обязательно красный цвет. Так, у меня бусинки разные вообще, вот все, что осталось. Раньше я занималась бисером, поэтому бусин у меня много. Так, и здесь также слегка клея и приклеиваем.
Раз, два и три. А, на эту не хватило. Ну нет, держится. Да, можно спрятать вот эти следы от дырочки, вот эти в бусинках. Можно оставить так. Ну, в принципе, вот и все. Красота. Да, получился. Милашка. Здесь тоже есть вариант поиграть вот с этими ушками. Можно Ага. ставить так, можно и положить на бок, чтобы вот он Мгм. сразу такой миленькое личико. Если на бок, то можно прямо вот так сверху привалять. Мгм. Это можно ухо тоже спрятать, вообще мордочку, как угодно. Вот. И еще, если хотите больше какой-то нарядности, можно покрыть лаком с блестками, Да, блестками, чем-то кстати, таким. тоже, Да. можно? Мгм. Ну вот, такая милота получилась. У меня их теперь много. Это будет елочка, да, украшение на Да. елку. Пора уже скоро ставить. Да. Мгм. Ну что ж, Марина, огромное вам спасибо. Спасибо, что согласились, во-первых, да, Вам несмотря спасибо. на ваше какое-то волнение, Да. и в первый раз, да, участвуете в съемках. Мгм. Очень приятно было с вами познакомиться. Мне тоже. Еще раз вас благодарю за интересные мастер-классы, которые вы для нас, для наших телезрителей, да, провели. И хочется вот пожелать, чтобы люди не стеснялись, приходили, посещали, Да, да. не боялись пробовать, делать Конечно, такую красоту. в мире Мгм. творчества правил нет. Как получилось, так получилось. Ну, получается всегда прекрасно. Не бывает такого, что не получилось. Да, не бывает, Подход, что неправильно. да, подход должен быть такой. Это верный подход. Да, У каждого все индивидуально. да. Еще раз вам спасибо и ждем следующей встречи. И Приходите. очень интересно посетить ваш дом, посмотреть на ваши работы и как все там устроено. Спасибо.